Я врач-отоларинголог Иван Васильевич Лесков. Сегодня нам с вами, наверное, придется поговорить о кашле. Все дело в том, что вот ко мне приходит очень много мам, у которых дети кашляют по несколько недель или даже месяцев. И ребенок уже наблюдается и у педиатра, и у аллерголога-пульмонолога, и у лор-врача, даже у невролога кашляет. Лор предлагает удалить миндальные аденоиды, педиатр предлагает прогнать глистов, пульмонолог предлагает гормоны, невролог предлагает фенибут, курс психоанализа. Ребенок кашляет. И в принципе и родители-то выбрали вот этот вот круг абсолютно правильно, но ребенок кашляет. Вот чтобы нам разобраться в этом, давайте пойдем с самого начала. Все дело в том, что кашель сам по себе заболеванием, конечно, не является. Но кашель, что он представляет из себя? Резкий выдох, при помощи которого дыхательные пути пытаются освободиться от чего-то. Это может быть либо мокрота, либо попавшие в дыхательные пути инородное тело, либо в дыхательных путях есть что-то, какое-то раздражение, которое организм воспринимает как мокроту, он не может сходить посмотреть. Либо в дыхательных путях вообще все идеально, но в мозг постоянно поступают сигналы. Не идеально, не идеально, там что-то есть. Я, кстати сказать, описываю ситуацию, которая возникает при коклюше. Итак, кашель может длиться долго, и кашель, он всегда сигнализирует о какой-то проблеме. Поэтому вот то, что ребенок кашляет, беспокойно спит, вы при этом очень нервничаете, не должно заставлять вас применять вот противокашлевые средства из ближайшей аптеки одно за другим. Потому что, опять-таки, если мы уберем симптом, но будем игнорировать, собственно, проблему, ничего хорошего не выйдет, будет только хуже, будет осложнение. Наоборот, если мы неграмотно подберем противокашлевые средства, будет то же самое. Кашель не уйдет, зато будут осложнения. И поэтому я вам советую, что все-таки начинать нужно с общения с врачом. Единственное, что вы должны это общение грамотно контролировать и вести его самим. То есть не врач должен быть ведущим, а вы ведомым, а ровно наоборот, у вас должен быть четкий, внятный алгоритм диагностики кашля, причем вот маленький момент. Вы должны врачу подносить сведения о кашле вашего ребенка в максимально полном объеме для того, чтобы сократить визиты врача и для того, чтобы врач понял, он сотрудничает с людьми, которые никогда не пустят дело на самотек. Итак, что вы должны делать? Первое, с чего стоит начать, это собрать внятный анамнез. То есть, кашель, он какой? Он сухой или влажный? Понятно, что после чего начался, там была температура, не было температуры, начался ни почему. Это называется на фоне полного благополучия. Второе, как проявляется кашель? Он появляется утром, днем, вечером. Когда ребенок ложится в постель, когда встает с постели, когда побегает, когда выйдет на холодный воздух. Если кашель чередуется сухой с влажным, то когда сухой, например, утром, когда ребенок побегает, то этот кашель влажный. Вот это нужно собрать. Идет ли кашель приступами,
или же это одиночные кашлевые движения, это просто сведения. Дальше. Если у ребенка ночной сухой кашель, то есть ночью начинает кашлять, мокрота не отходит, может быть, ее просто нет, и кашель длится приступами, вот здесь вот до визита врача можно и нужно начать применять противокашлевые средства. Какие? Ингаляции с беродуалом. И почему? Потому что кашель, который я описал, он очень характерен для спазма бронхов. А спазм бронхов, особенно ночной, характерен для интерстициального, то есть между бронхами поражения легких. Это бывает при вирусных инфекциях, при хламидиях, при микоплазмах. И вот один из характерных признаков такой инфекции – это то, что врач слушает легкие и говорит, а в легких чисто. Лор смотрит ребенка и говорит, я ничего не вижу. Педиатр тоже ничего не замечает. И даже невролог говорит, что все в порядке. На самом деле действительно не в порядке. И, допустим, вот в руководствах по инфекционным болезням у детей, вот хламидийная пневмония или микоплазменная пневмония, они, вот главный симптом – это диссонанс между жалобами, ребенок закашляется до рвоты, ребенок не спит, и очень скудной картиной при осмотре. Врачи смотрят и не видят ничего. Все дело в том, что проблема не в бронхах, а между ними, снаружи бронхов. Это невозможно услышать. И видно ее только на рентгене. Но прежде чем получить направление на рентген, с вас, простите, в любой районной поликлинике симпатов советуют. Поэтому начать нужно с чего? Вы даете ребенку подышать беродуалом перед сном, ночью следите за кашлем. И вдруг обнаруживаете, а кашля нет. Или кашель есть, но, в общем-то, вполне терпимый. Что это такое? Подействовал беродуал. Ушел спазм бронхов. И вот тогда вы врачу говорите, мы тут по своей воле подышали беродуалом и стало лучше. И для врача это сигнал. Нужно искать интерстициальное поражение легких. И, а что? А хорошо, а если кашель какой-то другой? Обязательно ходите с ребенком до визита к врачу с мобильным телефоном, там есть диктофон, и запишите звук кашля на диктофон. Врачу, поверьте мне, будет легче сориентироваться. На приеме у врача обязательно, неважно любого, это может быть педиатр, лор и так далее, настаивайте на назначении анализа крови, потому что проблема, скорее всего, или инфекционная, или аллергическая, и в анализе крови это будет видно. А в некоторых случаях можно будет даже подобрать лечение. И настаивайте на том, чтобы каждый врач выполнял только свою задачу. Вот если мы, к примеру, берем педиатра, его основная задача – это лечение острых инфекций. Утром температура, вечером вы досиделись в очереди до педиатра, педиатр вас посмотрел, начал лечить. Он выполняет свою задачу. Или функция диспетчера. Он должен подобрать, к какому специалисту вас направить. Этим специалистом может быть лор, может быть пульмонолог, невролог, как я уже говорил. Но к какому специалисту в каких случаях? Если, опять-таки, врач подозревает, что влажный кашель вызван стеканием мокроты по задней стенке глотки из носа или скоплением мокроты во время сна, безусловно, скоплением в носоглотке, безусловно, нужен осмотр носоглотки, нужен осмотр полости носа. И эту задачу должен выполнить лор.
И он будет искать, откуда берется мокрота в носу и носоглотке. Если она вообще берется, она может прийти из другого места. Поэтому, если лор скажет, я ничего не вижу, ничего страшного, это значит, вам просто нужно идти дальше. Если лор говорит, я ничего не вижу, но я вам назначу, говорите, спасибо, доктор, мы пошли. Пульмонолог – это, как правило, аллергические проблемы. Опять мы видим аллергию в анализе крови, характерные проявления аллергии по анамнезу. Тогда кашель может быть вызван бронхиальной астмой, не приведи Бог, или атипичным течением бронхиальной астмы, которое так и называется – упорный астматический кашель. Наконец, невролог разбирает ту самую ситуацию, о которой я говорил в самом начале. Все благополучно в дыхательных путях, но мозг регулярно получает сообщения о неблагополучии, и начинается кашель. И это формирование такой вот патологической рефлекторной дуги, очень характерной для коклюша. Коклюш может уйти, кашель остаться. Вот тогда к работе может и должен приступить невролог. То есть перед нами появляется нормальный, серьезный алгоритм быстрого решения проблем с кашлем. Это сбор данных, передача данных врачу. Следить за тем, чтобы врач назначил все необходимые обследования. Чаще всего это анализ крови, рентген, и направил бы к нужным специалистам. Тогда проблема с кашлем, поверьте мне, будет решаться гораздо быстрее, а заодно с этой проблемой будет решаться и проблема дыхательных путей, которые кашель вызывает. Здоровья вам и удачи!